кот довел мужика до белого коленя. Тот схватил его и увез на 10 километров в лес, бросил его там и поехал обратно. Приезжает, а кот уже на крыльце, как ни в чем не бывало, сидит. Он говорит, ну что, пушистый, такого не пройдет больше. Схватил его и на 15 километров какую-то глухомань увез и оставил там. Поехал обратно, довольно едет, приезжает, а кот тут как тут на крыльце его ждет. Он его схватил и повез прямо на 100 километров, налево на 40 километров. Короче, очень далеко увез, оставил там. Через 2 часа звонит жене и спрашивает, кот дома? Она говорит, да, вернулся минут 10 назад. Он говорит, дай ему трубочку. Жена в шоке, говорит, зачем это? Дай этой скотине трубку, я заблудился.